добрый день коллеги друзья знакомые нет другие избирательный процесс у нас стартовал выборы у нас проходят Достаточно активно по явке на 13.00 на большинстве избирательных участков мы имеем данные уже где-то о 20% явке. Это достаточно неплохой темп, которым движется. Мы понимаем, безусловно, что среди дня явка может снижаться. Вместе с тем начальный темп дает оптимизм понимать, что явка в целом по итогам сегодня голосования будет достаточно на высоком уровне. Что касается того, как проходит процесс, Комитет избирателей Украины плотно и тщательно отслеживает весь процесс голосования. Первым нарушением в числе нарушений, безусловно, является то, что порядка 10% участков открылись с опозданием, то есть не открылись, не приняли первых избирателей ровно в 8 утра. Это, это нарушение, тем не менее, учитывая, что темп и явка достаточно высокая, я надеюсь, что это не поможет никому из наших избирателей осуществить факт волеизъявления. Что касается других нарушений. Безусловно, достаточно много фактов среди распространенных нарушений. Традиционное нарушение таимницы голосования, то есть нахождение в кабинках по два, а иногда даже и по три избирателя. Это говорит о том, что те же избирательные комиссии не очень хорошо регулируют этот процесс. И не всегда, не, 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 всегда серьезно к этому нарушению относятся и наблюдатели. Есть уже факты, они не многочисленны, но не присутствуют факты на голосование другим человеком. Есть много достаточно примеров незаконной агитации, особенно ну, где-то даже и забавляют по-хорошему встречание кандидатов, избирателей перед избирательным участком. Приветствие вместе с тем есть, конечно, и нарушение, поскольку приветствием не ограничивается, сам кандидат агитирует избирателя голосовать за него, а это нарушение. Также на некоторых участках выходят за демократические процедуры и на проведение экзотполов. Кроме настойчивости, есть уже факты попытки выяснить позицию относительно волеизъявления до самого процесса волеизъявления и голосования, что является достаточно грубым нарушением. Есть факт, их немного, тем не менее они есть, когда все наличествующие причины для повторного пересчета голосов перед открытием избирательного участка все-таки не были произведены, а это достаточно серьезное нарушение. В целом, выборы проходят без, кричащих, без кричащего количества нарушений и их серьезности, проходят в неплохом темпе. Вместе с тем хотелось бы все-таки вернуться к достаточно важному моменту, такому как постанова номер 508 ЦВК, которая была выдана ночью, была выдана по запросу именно Днепропетровской и Днепропетровской области относительно появления э, лишних данных в отрывном контрольном э, талоне. Это безусловно нарушение и что дает возможность определенным политическим силам признать выборы недействительными в целом. Вместе с тем мы надеемся, украинское объединение патриотов и, и объединение самопомощи выступают за то, чтобы признать все бюллетени как действительные, поскольку избиратель не виноват в вопиющей на мой взгляд, вопиющей просто непрофессиональности членов территориальной избирательной комиссии и предприятия, которое изготовляло бюллетени. Мы очень надеемся на то, что это не повлияет и не помешает нашим избирателям в их стремлении показать свою волеизъявление по итогу, никак не помешает признать эти выборы недействительными. Хотя, безусловно, я я считаю, что подобное нарушение это может быть бомба замедленного действия в руках неких некоторых политических сил, которые, возможно, неудовлетворенные результатами голосования могут иметь определенное желание признать выборы недействительными. И формально для этого основания есть. Вместе с тем будем надеяться, что все-таки избиратель не пострадает от политических амбиций определенных политических сил. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Наталья Костюченко. Мы продолжаем следить за ходом голосования. Не все участки открылись вовремя. На некоторых участках кандидаты продолжают открытую агитацию что является нарушением избирательного законодательства. Некоторые руководители избирательных комиссий препятствуют полноценной работе наблюдателей, в частности, запрещают съемку. Фиксируются случаи нарушения тайны голосования, но это лишь частные случаи. Если говорить о ситуации в целом, то самые массовые нарушения провоцирует команда Александра Вилкула. Вчера мы стали свидетелями, как ее представители массово скупали голоса. Сегодня оппозиционный блок запустил все технологии, которые известны только руководителю штаба УДОДу и прочим представителям Вилкула. Это в частности сбросы, карусели, давление на избиратели и прочее. Хотим благородно предупредить, что для всех, кто покупает голоса или любым другим образом нарушает избирательное законодательство, мы приготовили сюрприз. Речь идет о профессиональной профессиональной команде юристов, большой команде юристов, которая работает на нас. Она обеспечит всем нарушителям максимальные наказания, организовав грамотные иски и подав их в суд. Через справедливые судебные решения мы найдем управу на скупщиков человеческих душ и голосов. Первый призер уже вчера был показан на телеэкранах нашей страны. Мы уверены, что этот молодой человек, который обеспечивал картину для телекамер, еще не знает, что наша юридическая команда вплотную работает над тем, чтобы он получил максимальный э, срок лишения свободы. Пусть благодарит своих хозяев за попытку дискриминации оппонентов. Теперь мы перейдем к частным случаям, которые имели э, место быть э, во время проведения избирательной избирательной процедуры. На целом ряде участков были зафиксированы манипуляции с явкой избирателей. Так на участке 12-1289, который находится на по улице Нахимова 57, члены дельничной выборочной комиссии сообщали о явке в количестве 608 человек, в то время как по данным наблюдателей на участок пришли 268 человек. После пересчета оказалось, что количество проголосовавших составило 308 человек. А далее, наиболее грубое нарушение на данный момент зафиксировано в Приднепровске, где на участке 12-14-59, что на коже дуба 49, украли печать избирательной комиссии. На место происшествия выехала милиция. А далее, на соседнем участке 12-14.50. 5, на улице Бехтерева 1 была предпринята попытка выноса бюллетеней, но она была сорвана. На участок вызвали милицию. Грубое нарушение было зафиксировано и на участке 121189 по адресу Карла Маркса 19, где целая коробка бюллетеней оказалась не в сейфе, а рядом с ним. Вероятнее всего, что эти бюллетени планировали использовать для взброса на одном из участков Амур Нижненепровского района. Мать инвалида пришла и с разрешения избирательной комиссии проголосовала за своего ребенка, что тоже является грубым нарушением избирательного законодательства. Также на ряде участков сотрудники избирательных комиссий препятствовали работе журналистов и социологов. С другой стороны, были случаи, когда под прикрытием социологов работали агит агитаторы. На этот момент все. Благодарю.